Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей уютной, домашней, теплой телепередачи, которой вот очень-очень-очень скоро, в преддверии Нового года, исполнится 5 лет. И здравствуй, дорогой Дима, мой соведущий, мой помощник, моя правая рука и левая нога на всех мероприятиях, где мне так хочется чем-то порадовать наших телезрителей. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Добрый день, дорогие друзья. Вот ты знаешь, скоро наступает Новый год. Мы ждем его в преддверии. И, конечно, уже начинаем заранее, как всегда, готовиться. Готовиться, да. Да. И как-то поздравлять друг друга, чтобы потом уже этим не заниматься, а прямо сразу в салат и отдыхаем. Я, конечно, шучу. Но я хочу тебе сказать такие строки. Вдруг ты на них песню сочинишь. Ты же у нас прекрасный исполнитель, ведущий и диктор радиодачи. И очень приятно с тобой общаться и работать. А самое главное, самые лучшие торты и графские развалины, и блинные к нам на уральскую кухню. И овощной пришли от тебя. Ну что ж, какое тебе бы тебе из такое стихотворение прочитать? И снова ели молодые нам дарят праздничный уют. И скоро стрелки часовые нас в Новый год переведут. Всего лишь несколько мгновений еще во власти декабря. Но лист прощальный, как осенний, слетит, шурша с календаря. Прощай же, год, свободной птицей ты улетишь на край земли. Ой, если б так легко проститься со всем, что было, мы могли. Поставить прожитому точку, в котором нам без лишних доз сладчайше горькую настойку испить всем вместе довелось. Прощай же, год, пусть не похожий, придет сюда твой юный брат, но загрусти вдруг о хорошем, тебя мы вспомним и не раз. Ты след оставишь в каждый нежный. И начиная новый счет, опять мы веруем с надеждой, что нам немножко повезет, и всем нам вместе повезет, и все плохое унесет, и будет все, не знаю, что придумать в конце. И будет все замечательно. Замечательно. Вот придумала, и будет все что, не наоборот, не это, и так далее. Правда, хорошие строчки? Браво. Прекрасно. Вот. Ну вот я как-то наших телезрителей и любителей нашей передачи поздравила. А вот как бы тебе их поздравить? Чем, что, чего? Ну вот знаете, я же пою немножко. Да. И я считаю, что самый лучший подарок – это творческий подарок. Творческий. И я предлагаю поздравить наших дорогих телезрителей какой-нибудь песней. А какой такой песни? А вот какую вы любите? Какой у вас самый лучший исполнитель? Ой, ну в моем возрасте и в канун дня моего рождения, оно же у меня 1 января, конечно, мне бы хотелось поплясать с Надеждой Бабкиной. Она любит бусы, и я люблю бусы. А где ты мне ее возьмешь? Ну, знаете, на канун сбываются все мечты. Лучший мой подарочек – это ты. Нет, ну на самом деле чудеса же, вы знаете, случаются под Новый год. И поэтому надо закрыть глаза. Закрыть глаза. Так. Сказать 1, 2, 3. Огонек, гори. Да.
боится, и не боится Богу с головой. Казачка Надя станет вольной птицей, казачка Надя, пой, родная, пой. Лай-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, лай-ла, лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сердцу больно, или, быть может, волено, счастье отыскала, или, может, нет, и я не виновата, что ушла когда-то с первой зорькой алла, за собой вслед. Казачка Надя черта не боится, и не боится Богу с головой. Казачка Надя стала певчей птицей, казачка Надя, пой, родная, пой. Казачка Надя черта не боится, и не боится Богу с головой. Казачка Надя стала певчей птицей, казачка Надя, пой, родная, пой. Казачка Надя черта не боится, и не боится Богу с головой. Казачка Надя стала певчей птицей, казачка Надя, пой, родная, пой. Казачка Надя черта не боится, и не боится Богу с головой. Казачка Надя стала певчей птицей, казачка Надя, пой, родная, пой. Эй! Ну что ж, дорогой Дима, огромное тебе спасибо за казачку Надю, за то, что ты смог каким-то образом доставить ее сюда к нам. Вот. Ну, а в общем-то праздников-то у нас много. Совершенно Сам знаешь, верно. сколько, как всегда, наверное, до самого Рождества Да, отдыхать будем будем. гулять, да. И чем мы тогда порадуем наших телезрителей? Вот я не знаю, насколько понравился телезрителям наш вот этот подарок от Надежды Бабкиной. А о следующем подарке я предлагаю, чтобы наши телезрители узнали в следующей передаче. Вот так, дорогие телезрители, чтобы покорить мир, его надо удивить. И мы постараемся с Дмитрием обязательно это сделать, особенно в новогодние праздники. До встречи, до новых встреч у камина. И до встречи с тобой, дорогой Дмитрий, по фамилии Кот. Всего доброго, до новых встреч.